Сегодня для вас выступит творческий клуб «Прикосновение» с осенним коктейлем. Порой и так немного надо. Порой так немного надо для исцеления от тоски. Тепло участливого взгляда, прикосновение руки. И слову доброму внимая, уже весь мир вокруг любя, ты отхлебнешь крутого чая, заваренного для тебя. И вдруг поймешь, что в мире бренном, где все надежды хороши, дороже всех прикосновений, прикосновение души. Поэтесса, прозаик и ведущая нашего концерта Ольга Воронина. Прочитаю три авторских стихотворения. «Осеннее заздравное». С такими погодами только спиваться. Туманы, дожди заливают окно. Уснешь хомяком под теплом одеяльца, ворча, что в норе неуютно, темно, что осень длинна, как творенье Толстого, и как философия сводит с ума, что скоро вокруг не отыщешь живого, и нежно уложит с простудой зима. Довольно, вино истомилось в бутыле, и маются верно от скуки друзья, они бы к весне погребок осушили, с такой погодой иначе нельзя. Польется веселье, сверкнет вдохновенье, и строчки, как ливни, затопят тетрадь. Развейся осеннее оцепенение веселым бокалом и рифмом звучать. Следующее стихотворение появилось благодаря книге, роману Розы Поланской, камышинского автора «Здравствуй, дом». Рекомендую к прочтению, есть этот роман на сайте Литрес. И настолько меня этот роман зацепил, вдохновил, что появилось такое стихотворение. «Северный крест». Когда забытое проснется, когда очнется старый дом, твой друг опять к тебе вернется, ведомый северным крестом. И расплескав все акварели, и затолкав чуланы быт, ты распахнешь навстречу двери тому, кто дома не забыл. И под старинным абажуром слетит, как раньше, с чашек пар. И кот с заученным мурмуром отдаст рукам пушистый жар. А пожелтевшие тетради, храня, как память, лепестки, пусть ничего уж не исправят, но станут блеклы и легки. Все было, было, скрип ступеней и чердака, окно и след тех, кто давно уж улетели. Как много здесь того, что нет. И ветер губ твоих коснется, холодный ветра поцелуй, и крест над другом вновь сомкнется. О, ветер, легкий путь даруй тому, кто здесь не остается, чей взгляд холодная вода, а он в дверях вдруг обернется, чтобы проститься навсегда. Пока я тебя ждала, пока ты меня искал, полыни печаль прила у моря, у хмурых скал, и песнь, и пальцы стирала в кровь, а грубую эту нить, огонь зажигала вновь, в дороге тебе светить, и песня моя текла, и камни внимали ей, зима за зимой прошла, все не было кораблей. И звезды мерцали мне, гадая, что ты далек, и ветер шептал во тьме о том, что всему свой срок. Полынью печаль зашла среди одичалых скал, пока я тебя ждала, пока ты меня искала.